Сегодня мы с вами играем в новую игру под названием Метель. Начнем проходить первую главу и заодно, конечно же, заберем масочку. Масочку для лица. Сейчас покажу вам. Вот здесь можно выбрать. Пусть у меня будет вот это. Чумной доктор. Она, по-моему, красивая. Начать игру. Играть за Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. В комнату вошел он. И кто же этот он? Не гавкай там. Вот развелись же эти псины, гавкают кого-то. Нужно выбираться отсюда. Да, блин, ладно. Так. Как вы понимаете, ребята, опа, сразу болторез. Отлично, старт. Как вы понимаете, друзья, игра в роли... Твою же мать! Кто это там шумит? Да, игра в роли твою же мать, но не волнуйтесь. Нет, не твою же мать. Игра в роли... Нужно поскорее вернуться в клетку. Да понятно, да, конечно. Вернемся. Прям сейчас. Бегу и спотыкаюсь. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Да чё он не заметит? Я заметаю следы, как мышь. На самом деле нет. Б. Так, погоди-ка. Я убавлю немного, а то что-то громко. Что-то здесь не так. Вот так вот не будет. Видимо, показалось. Дебил, давай, уходи уже отсюда. Такс. Пароль это север, запад, восток, юг. Ага. Понятно. Так, давайте ориентироваться по местности. Ага, ветер дует оттуда, то есть снег летит оттуда, значит там север. Значит это север. Это запад. Это восток. Это юг. Получается 6, 4, 6, 4, 8, 3. 6, 4, 8, 3. 6, 4, 8, 3. 6, 4, 8, 3. Черт. Ну, значит, 8, 4. Отлично. Так. Ага. Так, отлично. Вот так вот дверь открыта, вот это вот. О, видите, это наша будущая маска. Будущее, ребята. Значок какой-то. Так, что там у нас? А, там ничего нет. Ну ладно. Так, берем болторез и... Ням-ням. О, часть кирки А. Надеюсь, там... Да, это гвоздодер.
Я его буду называть ломом, потому что, ну, мне впадло. О, отлично, сразу дверной засов получили. А тут ничего. Но это хороший старт поначалу. Так-то бывают старты и похуже. Так, ставим все обратно. Эй, календарь, ставься. Так, ага. Крафтим кирку. Прям как в Майнкрафте. Ну, пошли копать. Да, ребят, в прямом смысле копать. Ладно, шучу, не копать. Так. Так, ладно, шучу, не копать. Нет, нет. Что это за шум? Отлично, рукоятка. Быстрее. Дверь закрыть. Ага. Оба-на. Быстрее. Быстрее там иди. Б-б-б. А? Б. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да показалось тебе, показалось все. Так. Так, гаечный ключ. Быстренько, быстренько. Дверь открыть. Ага. Ой, выпс. Так, ну этому я знаю, куда применять. Это нам нужно сюда. Нажимаем. Ломаем. Кто это там шумит? Тот, кто скоро сбежит отсюда. Кто понял, откуда шутка, ставим лайки. А если не поняли, все равно ставим лайки. Мне приятно. Да. Тут. Тут. Опа, что-то несут. Это мне. Это мне. Это мне. Я хочу, это мне сюда. Дайте. Как впадло, а. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да у тебя всегда что-то не так. Пошел вон отсюда. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Что там нам принесли? Так, отвертка. Это тоже хорошо. Отвертку мы применим, знаете, куда? А я знаю, куда. А мы ее применим вот сюда. Ну да, я так и думал, что здесь рычаг. Так. Упс. Так. Ух ты ж, боже, какой вы старый. Ладно. Так. Нам нужно туда. А это значит то, что... Хи-хи-хи. Так, включаем питание. Так, и вызываем лифт. Нет, Какого черта? нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Точнее, дверным засовом. Хи-хи-хи-хи. Хи-хи-хи-хи. Так, сюда. Давай, быстрее. Давайте, я уж человек подгоняет. Быстрее, ну сколько мне тебя ждать-то, а? Давай. Ну, живо открывай дверь. Вот не захочу и не открою. Быстрее. Полетели! Лошара. Ага. Разрушаем. Где ты, черт возьми? А меня нет. Все. Цифра 7. Будь ты проклят! А вот хрен вам. Я всегда возвращаюсь для новой игры.
Отлично. Скрыли. Ой, нужно провести 2 пальцами. Наконец-то. Пёсик. Вот наша масочка. Сейчас я вам покажу. Там была цифра 7. 7, 8. Икс. Ого. Все равно заперто с другой стороны. А туда нельзя. Ладно, закрываем дверцу. И знаете, где 3-я цифра? Сейчас я вам покажу, где 3-я цифра. Тупс. И вы думаете, где же? Может, на дереве где-нибудь? Все проще, ребята. Вот этот лошара там стоит. Пёсичек мой маленький. Да, только сейчас вспомню, какое там число было, а то забыл немножко. 7, 8, 6. Ага. 7, 8, 6. 7, 8, 6. 7, 8, 6. Ага. Открываем дверку, заходим и берем масочку для лица. Получено кролик. А как же завершить концовку? Все просто. Давай. Тупс. А, да, точно, нужно же пригнуться. Забыл. Вылезь. Вот так вот пригибаемся. Ага. И бежим сюда. Упс. Не бойся, сейчас открою. Вы нашли выход и обнаружили еще одну жертву. Помогите ей выбраться. Ну что ж, друзья, давайте даже посмотрим, получили ли мы эту масочку. Ой, нет, это не... Вот, инвентарь. Да, маска, вот, выбрана она у нас. И теперь можем играть спокойно. Если вам игра зайдет, можете, конечно, ставить лайки, подписываться на канал, писать комменты. Я комменты знаю, как открывать. И продолжаем ли мне в нее играть. Ну или в Geometry Dash там что-нибудь делать. Ладно, друзья, надеюсь, вам понравился сегодняшний ролик. Обязательно подписывайтесь на канал. Я Зося, или же Илья Перфилев. Всем удачи и всем пока.